Хочу с вами поделиться секретом быстрого выздоровления при ОРЗ. Я вот сейчас болела просто буквально 2 дня, наверное. Нос закладывала, горло болело, кашель начинался. Ну вот что спасает? Первое. Так вот, первое – это позитивное мышление, конечно. То есть мы не говорим, что мы болеем, мы говорим, что мы выздоравливаем, строим активно планы. То есть все мысли только о здоровье, не о болезни. Второе – это мои любимые витаминки. Значит, это витамин С, обязательно витамин D в повышенной дозировке, селен и цинк. Вот это обязательный комплект, который я принимаю всегда при первых признаках ОРЗ, и он меня уже спасал не раз. Ну и дальше сейчас про третье. Ну и третье – это мои любимые эфирные масла, которые мне помогают тут уже месяцев, наверное, 6. Вот это вот масло Бриз, оно при насморке, при кашле просто волшебное на самом деле. Какое-то капли я сосудосуживающие использовала буквально 1,5 дня, потому что вот это помогает практически не хуже. Делаю в разведении, то есть буквально на 5 мл 5 капелек этого масла, и готова волшебная ароматная, просто чудодейственная смесь. Ею можно и дышать, можно наносить на грудную клетку. Я вот сюда как раз наносила несколько раз. Можно капать в диффузор на ночь, тоже очень хорошо, когда кашляю. Когда детки кашляют, тоже всегда его ставлю в диффузор. В общем, просто супер.